Я слышу стук, издалека доносится негромко. Иду на этот стук тяжелой, неуверенной походкой. Что там? Тревожно. И рядом шепчет кто-то: уходи. Свернуть же невозможно. Хочу узнать я, что там впереди. Стук все яснее. И сильно, как меня влечет к нему, душе все тяжелее. Но я не понимаю, почему. Я городские, прохожу ворота, вдруг стук смолкает. Тягостный такой, там неужели мучают кого-то? И вот я перед мрачной толпой. Тяжелые кресты взмывают в вышину. За преступление смертная расплата. Их трое. Двое вопли издают, а третий тих и кроток, как ягнята. И лик его в страдании прекрасный. Нет, в нем вины не видно никакой. И взор измученный, но все же очень ясный. В смущении встречаю пред собой. Те два других забыты уж толпою, и только он, проклятие, мишень. А люди впереди меня, за мною, за что злословят смертника теперь? О да, мой Бог, мне было непонятно, что там вся глубина Твоей любви ко мне стучалась в сердце, громко, внятно, но не сказала я: прости, благослови. Толпой кричащей я была увлечена, злословила Тебя со всеми вместе, и, обезумев, я была подчинена порыву низкому, чтобы Тебя обесчестить. О, как мне больно это вспоминать! Была я соучастницей распятия того, кто жизнь и за меня пришел отдать, того, кого не думала понять я. Я Господа распяла своего, погрязший в омуте греха развратном. Но Он не огорчился от того, коснувшись сердца духом необъятным. Теперь я снова слышу стук. То не палач вновь в руки гвозди забивает, но тихий стук все тех же добрых рук в дверь сердца моего не замолкает. Слава Богу.